Добро пожаловать на Wheelwiz Reviews. Сегодня мы расскажем о 5 предстоящих внедорожниках 2025 и 2026 годов, которые способны оставить водителей без словаря. Автопроизводители готовятся к настоящему прорыву, и новые модели обещают впечатлить как дизайном, так и технологиями, предлагая уникальное сочетание мощности, комфорта и инноваций. Первым стоит упомянуть обновленный Toyota RAV4 2025. Эта модель станет еще более стильной и современной, с акцентом на аэродинамику и спортивные линии кузова. Toyota делает упор на гибридные и полностью электрические версии, что позволит значительно снизить расход топлива и повысить экологичность. В салоне мы увидим крупный сенсорный экран, расширенные функции безопасности и просторное пространство для всей семьи. Следующим в списке окажется Honda CR-V 2026. Этот кроссовер уже давно завоевал сердца автолюбителей, но в новом поколении он получит еще более агрессивный дизайн, усовершенствованную подвеску и улучшенную шумоизоляцию. Производитель обещает увеличить дальность хода гибридной версии, а также добавить интеллектуальные системы помощи водителю. CR-V будет сочетать в себе практичность, надежность и инновации. Третьим внедорожником станет Nissan Patrol 2026. Легендарный рамный внедорожник сохранит свою прочность и проходимость, но при этом получит современные штрихи в интерьере и экстерьере. Водителей ждет мощный двигатель, улучшенные внедорожные режимы, а также премиальные материалы отделки. Patrol станет тем самым автомобилем, который одинаково хорош и в городе, и на бездорожье, сохраняя статус настоящей иконы сегмента. Четвертая модель Mazda CX-5 нового поколения, которая выйдет в 2025 году. Этот кроссовер станет еще более динамичным и элегантным, с характерным дизайном K-Audio и фирменным удовольствием от вождения. Mazda планирует оснастить модель более экономичными двигателями, улучшить мультимедиа и добавить инновационные ассистенты для безопасности. CX-5 создаст идеальный баланс между спортивным характером и практичностью семейного автомобиля. Пятый внедорожник, который стоит ожидать, Chery Tiggo 9 2026. Китайский производитель активно завоевывает мировые рынки, и новая модель станет флагманом в линейке. Tiggo 9 предложит просторный салон на 7 мест, богатую комплектацию с современными технологиями и привлекательный дизайн.